Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм. Ми знаходимося на водойомі Вісіливановська. Сьогодні жара, у нас вчора була жара, і буде ще жара. Смотрите, у нас будній день, зараз багато много дихаючих. Наконец-то случилось то, что долгое время мы ждали, чтобы этот водоем стал местом отдыха наших горожан. Я хочу прежде всего благодарность сказать Желтоводскому обществу рыбаков, или рыболовов, как правильно вы называетесь, ну, жор, ЖОР, они себя называют ЖОР. Они были созданы в прошлом году, в марте месяце было собрание, я помню, собралось много людей. На сегодняшний день уже больше 600 человек в этом обществе. Общество добровольное. Сюда первоначально вошли жители города, мужчины в основном, которые хотят ловить рыбу. Потому что дошли до того, уже мы знаете у нас, что негде просто даже рыбы, нету рыбы просто, чтобы половить. Поэтому собрались люди, взрослые дяди, решили, что надо в этот водоем запустить рыбу, купить за свои деньги малька, запустить. Ну, а потом они обратили внимание на сам водоем. Он был к тому времени очень грязный. Я тоже участвовал дважды в субботниках территория, прилежащая к водоему, сам водоем был ну, в таком состоянии, что это просто жак. Кроме того, что просто здесь просто не было рыбы. По телевизору показывали неоднократно репортажи по этих субботниках, показывали запуск рыбы. И на сегодня, в конечном счете, люди дошли до той стадии сознания, что они поняли, что надо не только запускать рыбу, но и вообще-то и водоем. Поэтому я еще раз благодарен членам этого общества, что они приняли участие у нас в бюджете участия, это автология, правда, но тем не менее. Они в прошлом году заняли первое место по этому проекту. И сегодня мы находимся на этом водоеме, показать, что этот проект реализовывается наконец-то. Долго, длительное время, мучительно реализовывался проект, потому что не все так просто. Впервые для города это у нас бюджет участия, реализация. Руководитель общества Виктор Владимирович Зархин приходил, там ругался, Каноненко, и Игорь приходили и ругались, потому что они не хотели, чтобы быстро сделали, они хотели вообще-то на 1 июня, чтобы уже это все стояло. Но не получилось так, и по разным причинам, по объективным, по субъективным. Тем не менее, Медленно, уверенно мы идем к пути, по пути все-таки благоустройства этого водоема. Значит, на сегодняшний день здесь завезен песок, большое количество песка. Здесь установлены детские площадки, установлены кабинки для переодевания. Их вообще не было. То есть людям как переодеваться? Вон, а вон лавочки стоят, вон волейбольная площадка у нас готовится. Я хочу обратиться к участникам этого общества. Пожалуйста, на следующий год попросил бы тоже поучаствовать. Я хочу видеть этот, территорию этого водоема еще более благоустроенной. Вот, и чтобы это превратилось современное такое место отдыха наших горожан. Со своей стороны мы проголосовали за дорогу, ремонт дороги Владимира Великого, которая сюда идет. В прошлом году мы начали ремонт, увидели, немножко не закончили там возле моста. В этом году проголосовали депутаты единогласно за текущий ремонт этой дороги, потому что сюда ездит автобус, ездят горожаны на автомобилях, на велосипедах и дорогу будем делать. Вот. Ну, в планах проведения света сюда, установка торговых точек, потому что я считаю, что горожане, горожане должны получать комплекс услуг в этом месте. По водоему есть у нас планы превращения в этот водоем в легализованное место отдыха горожан, потому что для того, чтобы водоем был местом для то, что вы называете пляжем, необходимо сделать ряд мероприятий. На сегодняшний день идет, идет этап основной передачи из баланса государственного предприятия совхоз Журталичанский, который находится в стадии банкротства, вот этого именно водоема и вот этой дамбы на баланс нашего города. Когда мы получим на баланс полностью этот водоем, мы уже будем работать над самим водоемом, будем исследовать дно, еще в дальнейшем благоустроивать место для плавания и по дну будем проводить исследования водолазные, потому что ну, дети не должны травмироваться по проекту вообще участия. На сегодняшний день у нас, кроме этого проекта, еще в стадии реализации полностью реализован один проект по приобретению аппаратуры для отдела культуры, полностью реализован проект. И еще один проект на стадии реализации «Веселая панда». Это также площадка, игровая площадка для детей. Есть один проект, который мы Пока сейчас не реализовали, проект достаточно оказался сложный, вроде бы простой проект называется Город без амброзии или Место без амброзии. Раз, вместе с тем реализация самого проекта оказалась под угрозой э, ну, тех, технически, технологически, организационно, как ее реализовать, была проблема. Проблема заключается в том, что предполагалось по этому проекту, что надо, чтобы управление ЖКХ вырывало амброзию, организовало людей для вырывания амброзии до цветения, организовало пункты приема этой амброзии, организовало оплату, получается килограмм, одна гривна. Но кто никогда не рвал амброзию, попробуйте нарвать килограмм и потом подумайте, гривна это много или мало. Но это мало, потому что килограмм амброзии – это очень большое количество амброзии. После этого предполагалось, что люди, которые будут принимать эту амброзию за деньги, опять же, и они же еще будут получать зарплату, они ее отвозят на полигон твердых бытовых отходов, где там еще эту амброзию будут сжигать, а потом еще надо будет нанять людей, купить посевной материал и посеять траву. Вот. Ну, организационно оказалась проблема, потому что управление ЖКХ, вот э, Жора обижался на организацию, реализации их проекта управления ЖКХ, а вот они не знают, куда бежать. Им надо заниматься и покосом травы, контролем, и ремонтом дорог, контролем, и кровли у нас. И Жор их достает, потому что тоже хотят, чтобы реализовали, они самые первые были, выиграли проект и те. И поэтому ну, организовать вот такую процедуру э, с, м, прорыва, э, амброзии, сдавания, сжигания, ну, о них просто не посели. Пока не знаем, как реализовать этот проект. Сейчас у нас проводится в этот момент, вот сейчас проводится в исполкоме э, совещание по этому вопросу, потому что, ну, один из тоже первых проектов, интересно оказался, тем не менее, под угрозой срыва, потому что сама реализация проекта сложна. Остальные проекты реализация простая. Скажем, для отдела культуры, приобретение аппаратуры, прозора выставили, купили аппаратуру. Для Благоустройство этой территории. Вот есть здесь песок, закупили песок, объявили прозора. Правда, прозора, по-моему, одно не состоялась, чем и проблема была не состоялась. Вот площадки для детей тоже самое закупили. Тут проблем нет больших. А вот при, для таких сложных проектов есть проблемы в организации, реализации самого проекта. Но я думаю, в будущем мы это все учтем. И еще хотелось об одном сказать, о чем я напомнил Виктор Владимирович. У нас в этот год... Как никогда было много участников и предложений по проектам, но тем не менее хочу обратить внимание тех, кто будет участвовать в проектах, и кто будет за них голосовать, и кто будет выдвигать сами проекты. Вы имеете в виду, что Бюджет участия предполагает участие граждан в проектах, которые чаще всего и лучше всего направлены на благоустройство территории города Желтой Воды, а не на конкретное благоустройство какого-то учебного заведения или какой-то организации. То есть есть у нас проекты по организации в школе какого-то кабинета психологической разгрузки. Это не, по сути это не бюджет участия, это для конкретного какого-то заведения учебного какое-то улучшение. Предполагается, что бюджет участия это для всего города, для всех горожан. Как правило, это территории вот детские площадки у, у школ детские площадки у домов вот детская площадка или площадка для отдыха горожан на территории города вообще на территории прилегающих к водоему вот это вот это бюджет участия настоящий. еще раз хочу сказать спасибо членам общества Жор за то что они обратили внимание не только на запуск малька и контроль за не, не нарушением правил рыболовли, но и на то, что они обратили внимание, что эту территорию водоема надо было устроить. Поэтому прошу вас, обращаясь к вам, в следующий год, пожалуйста, примите участие. У вас очень сильная организация. Вы, как никто, организованы. Вот. В этот год почему-то получилось, что я так понимаю, отдел образования перехватил проекты, которые были от вас. Я думаю, в следующий год ваши идеи по благоустройству будут реализованы и вы выиграете. Спасибо вам. Хочу обратиться ко всем жителям города и сказать огромное спасибо нашему депутатскому корпусу исполкому в том, что именно в нашем городе э, реализуются проекты участия. В прошлом году мы участвовали, заняли первое место, э, выиграли шесть проектов. И поэтому э, по нашему водоему мы сделали огромный шаг вперед. Самое главное, что мы сделали его доступным для отдыха горожан и доступным для рыбаков, чтобы ловить рыбу. Э, таких проектов немного по всей Украине. То есть мы одни из первых э, прокладываем эту дорогу и. Вы видите, что она направлена на то, чтобы нам всем стало гораздо лучше. Поэтому э, это городская территория, водоем общественный, и э, я по крайней мере обращаюсь ко всем жителям города еще раз, чтобы э, мусор э, собирали и увозили с собой. И мы договорились с городским головой, что мы решим вопрос, так как это городская территория, установить здесь контейнер и чтобы уже чистое место вывозило отсюда мусор. Тому э, приїжджайте к нам, отдыхайте, ловите рыбу рибу именно будьте в команді, так як э, все в наших руках і кожен сам кузнец своего щастя. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.